Привет, ребята! Хотела вам рассказать о нашем новом приобретении. Мы купили посудомойку Горение. Как мы ее выбирали? Это был такое себе тоже. Мы просмотрели все сайты, все, что более-менее подходит для нас и нашей страны, и по нашему бюджету. У меня в России был Bosch, и она была большая, но здесь мы живем вдвоем в маленьком доме 100 квадратов, и поэтому как мы ее приспособили и на что мы обращали внимание. Это на то, чтобы полочка это регулировалась, ну, то есть потом вот эти штуки для тарелок, чтобы их можно было положить в разные направления. Расход воды на цикл 9 литров, это маленький расход воды. И так, мощность, то есть она у нас почему-то везде на сайтах указана Е, когда нам дали техпаспорт, оказалось А, то есть она вообще экономичная. Плюс еще к этому всего 47 децибелов шума. Вот, поэтому мы ее выбрали. Но у нас же уже была кухня, и почему нам нужно было выбрать белую, она бы стоила дешевле. Но дело в том, что у нас все вставки, холодильник в том числе, это у нас все стального цвета. И нам тут белая бы, она вообще никак не вписалась. Еще такая проблема, что у нас вот этот по высоте она тоже не подходила. Но конкретно у Горения снимается полка, мы ее закроем плиточкой, и поэтому все встанет, мы ее еще не подсоединили. Еще мы выбирали между Бошем, который у меня был в России, и между вот этой Горенией. Почему я выбрала Bosch? Горение, потому что все-таки здесь больше функций. И та, в общем-то, машинка моет отлично. Но дело в том, что у Bosch более дорогие запчасти, более дорогой ремонт. У нас Горение производит в соседней Словении. Поэтому все это нормально и с запчастями, и более-менее дешево. Ну, такой средний ценовой пигмент. Можно было бы, конечно, какие-то турецкие вокс, бека взять. Но это, мне кажется, вообще прям здорово смотрится и вписалось. И когда мы наконец-то ее до конца упакуем, будет все нормально. В общем, тоже тут интересно по скидкам, по ценам. Мы на сайтах смотрели, нашли самую дешевую 299 евро. Потом до этого приехали в магазины, посмотрели. Было 331 евро. И тут мы уже повторно в один и тот же магазин заезжаем, и нам ее продают за 282 евро. Ну, то есть мы сэкономили, и тоже хорошо. Поздравляю нас и приятного вам просмотра. И расскажите, как вы покупали посудомойку.